Банано-картофельный запах осенних торговых рядов. Сентябрьский летний осадок на глади зацветших прудов. Дочитаны летние книги, досмотрены летние сны. И мы, будто буквы на сгибе, для взгляда не очень ясны, для слуха не очень понятны, как запахи слишком тонки. Мы мутно-кленовые пятна осенних прудов поплавки. Тебя угнетает ненастье, меня вдохновляют цвета, и если б не общее счастье, все было бы опять, как всегда. Но есть перемены в природе, и есть перемены в судьбе. Мы палыми листьями бродим, мы оба с тобой не в себе, мы оба с тобою друг в друге, в округе, в аллеях, в листве, и наши весенние руки скрепились в осеннем родстве. Торговых рядов перебежки, дрожащих прудов болтовня, какие нелепые вешки, такого прекрасного дня, какая земная опора для нашей воздушной мечты. Зеленый подмиг светофора сквозь желтый и красный листы. Садимся с тобой на качели, качаемся, как в первый раз, и птиц перелетных кочевья почти что касается нас, но мы уже знаем, как скоро весна пожинает плоды. Зеленый подмиг светофора, и мы переходим на «ты» со всеми, кто сыпался с веток, кто сделался красен и желт. В преддверии этих расцветок тебя я когда-то нашел. В мозаике этой интриги мы стали друг другу нужны. Дочитаны летние книги, досмотрены летние сны, нам осень дана, как свидание с самими собой наравне. Нам осень дана, как задание во всем доверяться весне. Куда кому? Близкому другу в далекий город, на расстоянии суток в 200, в конверте, который властями вспорот и лишен на таможне последней чести, на тонкой бумаге в нервную клетку, видавший виды, терпевший трение, с которой кто-то ходил в разведку, но не использовал по назначению, то ли чернилами, то ли морсом, стекающим в лунку сырого снега и пахнущим клюквою и морозом, и космосом, закоптившим полнеба, подчерком, острым, как злая шутка, синим по белому, по живому, еще не зажившему промежутку, затянутый в узел дорогой к дому. Питер, печи, луна, Израиль, до востребования друг другу. Адрес точен и не сгораем, штемпель вечен, как бег по кругу. Вместо марки пятно отчаяния. Шлю привет и еще слов 300, из которых сложи молчание, молчание, лишенное сна и смысла. Завязал на время с прозой, развязал с поэзией. Говорят, что в малых дозах сочинять полезнее. Говорят, что в малых формах обнажать удобнее философские платформы и тому подобное. Отложил большие вещи, так сказать, на вырост. Пусть себе фонтаном хлещет стихотворный вирус. Я ему сопротивляться не намерен более. Не найти такого кляпа, чтоб заткнуть глаголение. То щиплю словесный атом, то руду мечу свою, мню себя Рабиндранатом и Тагором чувствую.
И покуда в силе осень, я стихами балуюсь. Напишу еще 7-8, постыну малость. Стихи о советском насморке. Когда достаю из штанины своей я тряпку размером с газету «Труд», увидев масштабы моих ноздрей, пугается робкий рабочий люд. Интеллигенция лезет под стол, равняя в нишу свое пенсне. Крестьянин кутается в подол, жену надевая за место кашне. Бюрократ запирает дверь на обед и в нарукавнике прячет дрожь. И даже забивший на службу дед ховает в сапог свой чухонский нож. Мой нос не кнопка, мой нос комбайн. Чихну и в стене прорубаю брешь, как будто рок-группа «Камфовый майн» словала трагедию в стиле трэш. Не нос, носина, бомба, труба, неизлечимый природный бунт. А если чихну я не раз, а два, кругом остается один лишь грунт. Стук в дверь. Это кто-то пришел ко мне. А это власти. Изъять мой нос, чтоб больше я им не брешил в стене и чем-нибудь мирным решал вопрос. Теперь я без носа и, увы, мужчина. Такой вот Гоголь стрясся со мной. А женщины, дуры, узнав причину, не верят, что насморк тому виной. Стихи о советском насморке, стих второй. Снова в душу плюнул прогноз. За окном матерятся дети. Двое в комнате, я и нос. Ждем, когда же вернется третий. Не печалься, мой сизый брат. Он придет и залечит рану. А пока окунись в салат. Я тебя осуждать не стану. Мы ведь с детства с тобой на «ты», мы почти близнецы и братья. Насморк — это лишь полбеды, нет лекарства, вот в чем проклятие. Не кисни, ты сегодня слегка опух и лежишь не в своей тарелке. Ничего, подожди до двух, я бы сам, да двоятся стрелки. И не кисни, дыши смелей, ведь тебя еще не прищемили. Я скажу тебе, без соплей все течет в этом странном мире. Все течет по усам струя. За окном домерзают дети. Двое в комнате, нос и я. Ну когда же вернется третий? Галоп избушки на курьих ножках. Шагает дом и в жаркий день, и в лютую бургу, но не проситесь на постой, не взрослые, не дети. Какой постой, я устоять на месте не могу, я самая подвижная недвижимость на свете. Меня, друзья, зовут избой, а это курьи ножки. Иду, бреду сама собой, куда глядят окошки. Я вездеходом, как сестра, я паровозом друг. И как заправский управдом скажу вам без зазнайства. Пускай порой на все дела мне не хватает рук, но я неплохо и в ногах держу свое хозяйство. Одной ногой иду на «вы», другой за панибрата. Похоже, вместо головы на мне ума палата. Я к лесу задом повернусь и высплюсь до утра. А там чуть свет уж на ногах без устали и фальши. И если к Магомету не идет никак гора, то мне не лень, я запросто пошла бы и подальше.
Недаром числится за мной обязанности тысяча, ведь я и транспорт гужевой, и птица, и жилище. Несусь по лесополосе одной судьбой ведома. Пусть дома у меня не все, зато сама я дома. Настольные и застенные стихи мои, вы, по сути, комнатные растения, проросшие через судьбы. Объекты моей опеки и те, что не прижились, комнатные побеги, растущие сверху вниз. Мысли моих погонщики, которых душа ждала на солнечном подоконнике письменного стола, по осени занесенные случайностью сквозняка в паркетные черноземы квартирного городка, как стая синиц в скворечнике, как голь на чужих бакбах, роились вы несозревшие в ящиках и горшках, сквозь мутные лужи за море, цепляясь за все живое, тянулась моя азалия, карабкалась каланхоя. В реальности законной, за блочную многогрань стремилась моя бегония, бежала моя герань. С развязностью именинника, расталкивая облака, стеблями свисала лирика с покатого потолка. Хлестала тугими ветками молочную рябь листа, зеленая, безответная, щемящая красота. И сонные до безликости всплывали с самого низа лже-кактусы и лже-фикусы постылого модернизма. Бросала свои полтинники в копилку неровных строк время декоративное, быстрое, как вьюнок, и выпрыгнула из ящика, отложенное на потом, вчерашнее настоящее растение ростом с тон. Надежд ли моих гербарий, ошибок оранжерея ли, творение или твари двухклеточной инженерии собрались под переплетом и пущены в оборот мои нелегкие-легкие, соленый мой кислород. Окрестность моя нательная, неправый мой самосуд, балконные заблуждения в кухонном ночном лесу. Декабрьские, весенние, седые, цветные, пегии, двухкомнатные растения, трехкомнатные побеги, настенные и застольные, для вечности и для дня. Сегодняшняя предыстория завтрашнего меня. Спасибо. Сверчок жениться, да получил отказ. Пошел сверчок топиться, нырнул с разбегу в таз. А в том тазу покатом пробоина была, и вся вода куда-то 5 лет как утекла. И вся вода куда-то 5 лет как утекла. Над ним смеются мухи, над ним хохочет жук. За что такие муки? Сверчок совсем прижух. Идти топиться в речку, до речки далеко. Залез сверчок на печку и прыгнул в молоко. Залез сверчок на печку и прыгнул в молоко. Без шума по-английски хотел уйти на дно, но молоко из миски кот вылакал давно. Сверчок все делал наспех, и вот тому итог. Опять же мухам насмех, шугу на хохоток.
пещерятся невежды, клопы и паучки, а до чего потешны влюбленные сверчки. Собьет с любого удаль их беззаботный смех, сверчок забился в угол, обиделся на всех. Сверчок забился в угол, обиделся на всех. Прощай, моя отрада, пшенитьбе постыл, век буду не женатым, состарю. Осяду здесь навечно, зароюсь в угольке и буду жить запечно в укромном уголке. А ты, ты, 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 ты. То жалобно стрекочет, то горестно сверчит, то горестно стрекочет, то жалобно сверчит. Теперь днем и ночью он на судьбу ворчит. То ты, ты, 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 то ты. Влажными тире, дробящим многоточием короткий, как променад на переход жаре, до речки обратной ливень, лодки, велосипеды, бурные амбре, стол на веранде, прыщ на подбородке, звезда над полем, тополь на горе. Кончался август, начиналось то, о чем я, как положено, невежде, не помышлял особенно зато, ветшая от увиденного прежде, подавлялся старому пальто, хотя бы потому, что спал в одежде. Процеживало окон решето вечерний воздух, видимо, в надежде, что, обернувшись завтраку просто, простором, простоквашей, не поешь где, не женишься, он не исчезнет, что все так и будет. Так оно и было. Питерские кошки пеструю толпой двинулись на север, а потом на юг. Мама мыла чашки, уходил в забой. Дворник Аракчеев, парадоксов, друг. Мама ела раму, мазала на хлеб. Дворник Аракчеев резал ананас. Мыслил теорему, рос мужал и креп. В голове его иной грозный бас из дас вот блеснуло что-то. Может, острие гениальной мысли тучен или нет? Да чего ж простоты, житие мое! Вскрикнул Аракчеев, морду усложнив. Маму уронила чашку, а потом подавилась рамой. Вот какой был крик. Чем-то завоняло в воздухе пустом, и взлетели кошки, чик-чирик-чирик, и тогда со стула, что труднее всего, спрыгнул Аракчеев, спирта из ковша, тяпнула из тела толстого его, выбежала очень тонкая душа. Голосили в голос кошки из-за туч, громоздились горы, морщились моря, мама улыбалась, темной, как сургуч, непростой улыбкой, как бы говоря,
дворник Ровщеев, ежели всерьез, ты уже не мальчик, ты уже не здесь. Сам того не чая, все-таки дорос до своей кончины, но не умер весь. Пчела летит по спирали. Ставни по спирали в квартире у Иванова, Иванова-Хренова. У Иванова ангина, горло цвета сангина. Не ест он каши и плова, не родит ни полуслова. Приходит Энен, вся в ситце, вся при серьгах и шприце. Нога от уха, рука, во, и мурлычет Лука, во, а Иванову до фени. Все стянет глифене, особо хитрое дело, что в затылке гудело нужды такой Иванову. Нет, как Казанову косить, зубом цыкать, оком зыркая, о высоком страдать, о низком тоже нужды нету. О боже, вздохнут поклонники Круза, не герой, а медуза. Меж тем лицом густобровым, морщись над Ивановым, Инен вонзает иголку в Иванова, а толку? И тут же играет в ящик, прямо как в настоящих трагедиях, тухнет взглядом и упадает рядом, ввиду отсутствия тары, плач испанской гитары, разбитая чаша утра, бигуди и крем-пудра, герой в отдельной кровати, не способен вставать, ворча, что вот ведь бардак, где зрит в окошко туда, где над садом гудят с надсадом пчелы все в полосатом. И видят ужасы эти в фиолетовом цвете. В краю, где овраг пронизает глубокий, ручья голубая тесьма, бесчинствует ежик весьма колобокий, в том смысле, что колок весьма. Грибам не дает ни покоя, ни роста, кусает гадюку за хвост, и тут же съедает без хруста и просто, как если цитировал Пруста и Фроста, лицом не особенно прост. Я вспоминал сюжет про Андромаху и вспомнил, как небрит и пятипал. Прицелился охотник в росомаху, а выстрелил в упор, но не попал. Не попал, то есть. И то, как без обыденного аха, а также притяжательного йо, взмахнула плавниками росомаха, как если бы обидели ее. Лиловый негр. Случилось это в Амстердаме, хотя, быть может, и в Тренто. Лиловый негр пунцовой даме не захотел подать манто. Женский романс. Себя почувствовала лишней и посадила хрен под лишним. Про некоторую гадюку. У гадюки подколодный, ножек нет и под холодный. Фенька. Змея блестела, как маниста на мертвой шее гармониста. Частушка. Шишки падают на шифер, во дворе растет сосна. Да, я Клаудио Шифер, но во сне, а не сосна. Про крота. Почесался кротокол, был составлен протокол и предъявлен был кроту. Крот поднес его ко рту. Про кота. Сделали коту тату, сел он в поезд и туту. Кролик садится в такси. Кролик куда вам? Удавом. Про жука. Жук гуляет босиком от того, что насеком. О видовых различиях. Ужи длинней линей, говаривал Линней. Про одного японца. У поэта Вячеслава Лейкина есть стишок, который звучит так. Один грузин, в Японию попав, устроился работать камикадзе. Соответственно, про одного японца. Один японец в Грузию попав, отчаялся и сделал хачапури. Некто преуспевающий сдает на права. Вальяжный ферзя, вельможно. В ель можно, нельзя, в ель можно. Кармен после премьеры. Жорж без этого, не без этого. История рыбы. Рыба пила, рыба ела. Рыба гуляла всю ночь. Рыба до этого дела, вовсе не рыба точь в точь. Некто способный до риски стопки напитком помочь. С тем, чтобы вдеть были виски и не единожды виски с дивным эпитетом скотч. Французский тост. За то, чтобы с каждым визави переживалось дежавю. После кориды. Я с такого бодуна, и вы будешь? Буду. На. После вчерашнего в жестах линца в лице зеленца. Ремейк. Хочется в дождливый серый день проскакать по городу, а лень.
не тусил, а не тусил. Петербургскую хокку. Целуюсь на морозе с железной леди. Не оторваться. Протекает лимфа по лимфатическим сосудам. Ни Федориным посудам не дойти до лимфопо. Лезет всяческая хрень. Чем невернее, тем вернее. Либо корень тут в корнее, либо крыша на бекрень. Чуковский. Что-то слышится поповью, поповье. В долгих песнях старика про раздолье лимфоповье, про злодеев африканских, усатых и поджарых, гнилозубых и т.п., обезьян килиманджарах и детей эмансипай. Спать пора, уснул бычок, на сливной упал бачок, спит початая бутыль, кто-то спит в углу, не ты. Кто-то выспался уже, буквой «Г» и буквой «Ж» ходит бледный и кривой, угловатой головой, задевая косяки, прусаки и пасюки, затевают хоровод, заурчал водопровод, половица скрип да скрип, повсеместный храп и хрип, бормотание, тишина, в небе тучная луна. Что еще сказать тебе? Счастье, видимо, в борьбе с невесельем от веселья и пробелами в судьбе. Ты отныне и хранитель, и конвой,
Этот город будто сладостная дрожь. Ты им дышишь, ты им веришь, ты им ждешь. Этот город научил тебя летать. Ты влюбился в его каменную стать. Будь на страже ты и всматривайся вдаль. Защищай его, вступайся, зубы скаль. От парадных до чердачных этажей. Защити его от слов и от ножей. И от шпили до асфальтовой брони. Ты согрей его. Укутай, сохрани. Есть на свете города, что возникли без суда. Есть на свете города, что возникли без стыда. Есть на свете города, что возникли навсегда. Выбирай, который твой, и живи, пока живой. Ты бери, не сомневайся, это твой, с ним и плакать, и смеяться не впервой. Он знаком тебе до льдинок на реке, доброжилок у любимой на виске. Ты давно его читаешь наизусть, вместе с ним во сне вздыхаешь, ну и пусть. В колыбель твою легли его лучи, и как маму ты зовешь его в ночи. Этот город исчезает словно дым, но живешь ты только в нем и только им. А когда жить на свету не в моготу, он опустит, как портьеру, темноту. Ты не сможешь выбрать, брат, для себя ни рай, ни ад. Сможешь выбрать, брат, первый и последний взгляд. Но ты сможешь выбрать, брат, блеск воды и чернь оград. Эти шпили и мосты сможешь выбрать только ты. Сполочил, друзья, не очень-то, хотя сегодня он не злой. У палача родилась доченька, палач сегодня выходной. Вас не должна терзать депрессия, ей-богу, он специалист. Палач хорошая профессия, гораздо лучше, чем дантист. В работе много нервного, тут не поспоришь, хоть кричи. Но со времен Франциска Первого в роду все были палачи. Он мог пойти в огонь или в воду ли, чтоб сохранить свой статус-кво. Но он застенчив был до одури, и это мучило его. Из всех людей для палача хитон с господнего плеча. Да у кого душа без вывиха, к тому же времени в обрез. Он должен будет скоро выехать на всепалаческий конгресс. Его известность в духе времени распространялась будто вскачь. Жаль, нету Нобелевской премии по номинации «Палач». Ребенок из пеленок тянется, хватает за руки пострел. А у отца душа туманится, он очень мальчика хотел. Кому ж теперь никак не девочке дарить топор и пять мешков? Кому показывать на схемочке строение шейных позвонков? Палач занагружен, боже мой, работу хоть бери домой. Пройдет 17 лет, а там уже дела другие постучат. Дочь Палачева будет замужем и принесет ему внучат. А зять карьерную амбицию, всегда имея за плечом, подхватит славную традицию и станет новым палачом. Чтобы его успехи высились, он заведет себе режим.
утра пробежка между виселиц, от плахи 101 отжим. Уже в наследство уготована ему коллекция мешков, уже любовно нарисована строение шейных позвонков. Поскольку жизнь без палачей подобна двери без ключей. Семен Антонович догонял трамвай. Трамвай уныло полз куда-то в полночь, но медленно бежал Семен Антонович. В его-то годы бег, ай-яй-яй. Хромая ночью снова на снегу, баюканная за оконным лаем, Семен Антонович мчался за трамваем и только думал, вдруг не добегу. Он сам себя стегал, скорей, скорей, и слов не находил других, бодрящих. Ну, полз и полз вперед железный ящик, не собираясь открывать дверей. Семен Антонович взмок. Ему на миг почудилось, что он не за вагоном, за самым главным жизненным резоном бежит по рельсам, прикусив язык, в трамвае, ковыляющем во мгле, быть может, ожидает в нетерпении на кожаном продавленном сиденье та, что искал он долго на земле. Действительно, о чем не шутит черт? Ему так долго не хватало фарта. Но сердце после третьего инфаркта не захотело штурмовать рекорд. Как будто металлическим прутом воткнулось в бок и вырвалось наружу. Семен Антонович рухнул прямо в лужу на площади за Троицким мостом. Он видел сам себя на мостовой, нелепого, с подвернутой ногою. Широкой электрической дугою трамвай сверкнул и замер, сам не свой. Над городом рассеивалась мгла, светало. Разгоралось воскресенье, на кожаном, продавленном сиденье душа Семена Антоновича спала. Он шагал по воде, наступая на небо. Был осенний четверг, а быть может среда. Он шагал по воде, только богом он не был. Просто дело в Венеции было тогда. В том году начала она плакать в июне, в октябре ощутила себя молодой, а потом в ноябре утопилась в лагуне, тротуары и площади скрыв под водой. Тротуары и площади, скрыв под водой. Этот город он знал, будто собственный почерк. Хоть родился не здесь, а в далекой стране. Там, где город лежит, будто каменный прочерк. На свинцовой метущейся Невской волне. У него есть работа и сумма в контракте. У него есть жена и детишки в дому. У него есть друзья просто так и ВКонтакте. Так чего же еще не хватает ему? Скрипочки не хватает. Так чего же еще не хватает ему? Может быть, это блажь, только был он и нету. Первым чартерным рейсом на 8.00 улетел он, и вот он идет на Пьяцетту. В напрочь мокрых ботинках футляр за спиной, штукатуркой, как будто змеиною кожей, полиняли палаццо во мраке теней. И металась заря над республикой дожей, над республикой снов и сырых простыней. Над республикой снов и сырых простыней. Пусть на небе бушует соцветие пожара, но в зеленой воде пик
вековечный покой. Крутопёдрую скрипку достав из футляра, он к ореховой деке прижмётся щекой. И круги по воде, как следы на асфальте, и не всё ли равно, что стоит на кону. Одинокий скрипач заиграет Вивальди, неизвестно зачем, непонятно кому. Неизвестно зачем, непонятно кому. Он домой прилетит на крыле непогоды, сквозь дорожные пробки пробьется трамвай. Все в порядке, три раза звонили с работы, дети спят и заварят жасминовый чай. И уже не понять, то ли почудилось это, то ли было взаправду, но в жизни иной. Это небо в воде, и заря, и пьяцетта, это чартерный рейс, что на 8.00. Это чартерный рейс, что на 8.00. Непонятно, что с тетей Сониной нотной папкой. Золотая осень, и губы от яблок липки. Засыпает, себя находит в трамвайных парках. Зарывает секретики возле чужой калитки. Непонятно кто, очкастая, рост 140. Та, что мир постигает скатящихся с горки санок. Улыбается близоруко, когда с просонок видит мамины руки. Но знает уже, что само совершенствование пустой, но желанный призвук. Знает, как смотреть сквозь льдинку. Сквозь эту призму настоящей душой становится каждый призрак. Не умеющая быть славной, но быть капризной для себя умеет. Примеряющая на вырост все фамилии мальчиков с острым и сладким жаром. В первый раз покупает стыдное вино на вынос. В первый раз понимает, что не получилось с жанром. Не умеющая носить городскую моду. Длинноватые юбки в шарфе мечте боятся. «На люблю тебя» отвечает, «не хочешь в морду?» «На боюсь тебя» отвечает, что все боятся. Да, короткую стрижку можно не трогать феном. Да, в 12 ночи можно без провожатых. Вырастающая чуть выше, чем можно феям. Уходящая раньше, чем никому не жалко. Непонятно с кем, мечтающая о детях, за чужой любовью подглядывая сквозь щелку, чтобы мечтать потом, как вырастить, как о детях, чтоб хоть как-то себя почувствовать защищенной. На перилах метро разучивает сонаты, уступает места беременным, если просят. Знает точно, как все не надо, а то, что надо, не рассказывают, смеются, уходят в просень. Знает смерть, позор, безденежье, ужас, хаос. Знает слабых, бомжей, предателей и женатых. Знает теплые плечи юных и сладких хамов. Знает тех, кто редко рядом, опять же надо говорить про счастье так, будто ты-то знаешь, сочинять сухие тексты с гортанным стоном и идти, обмотавшись шарфом, сквозь это знамя. Светит горькое детство, изморозь, город сонный, город санный, тетя Соня, последний поезд, до минор сюиты Баха, кларнет и домра, мокрый город, золотая пурга по пояс, эти самые сладкие 10 минут до дома. Я обрастаю вещами, фруктами и овощами, хлебом, подушками, сором, утром, халатиком сонным. Я обрастаю нейлоном, ватой, тофтой, поролоном, ситцем, атласом и шелком, лучиком тонким сквозь щелку. Я обрастаю, врастаю птицей в осеннюю стаю, зябликом в зимней поземке, пылью под летним поселком, старшей сестрицей бесстыжей,
зябкой прохладой на коже. Я вырастаю, но ты же мной обрастаешь, похоже. Я вырастаю, послушай, там, где репейник не скошен, грубую дудкой пастушьей, горстью незрелых горошин, дудкой простой, камышовой, липом, пырей, подорожник, камешком, самым дешевым, зеркальцем, что подороже. Дедка скоблил по амбарам, бабка скребла по сусекам. Пекся в испарине банный хлеб и засоки, и сейки. Бабку покинула репка, бабку оставила рыбка. Вроде все было так крепко, а оказалось так зыбко. Детку оставила бабка, чтобы ей не было зябко. Вот и сидят у корыта, дверь у них вечно открыта. Летом и в зимнюю пору нет у них в доме запоров. Все, что хотите, крадите, только скорее приходите. Чисто у бабки и тесно, кончилось белое тесто. Только на донышке соли знать не рассыплется к ссоре. Солнце над домиком жалит, снова не быть урожаю. Свет на востоке рыжеет, скоро и внучку поженит. Ей бы такого, как детка, были бы шмотки и детки, мыло бы спинки и пятки, все бы у них было в порядке. Муж у нее со щеками, плохо у нас с мужиками. Ладно, пусть любит такого, может, и выйдет толково. Внучка сидит на докладе, пальцы у ней в шоколаде, нервы у внучки не к черту, ходит и плачет о чем-то. Думает, бабка скучает, думает, детка в печали. Снег на крылечке растает, думает, я обрастаю. Я прорастаю сквозь залежь. Бабушка, надо мне замуж, надо мне деток и мужа, только похуже, похуже, толстого, злого, заику, в тундру, в землянку, в заимку, жил бы борзыми щенками, тряс бы большими щеками, лапал бы девок за ляжки, горькую пил бы из фляжки, звал бы корявой кобылой, я бы тебя позабыла, слишком любимого жалко, мне с ним и горько, и жарко, слишком он ясен и статен, я не хочу прорастать им. Только лишь вечером чистым сердце ладонями стиснет. Свиться бы нам золотистым, мне бы насквозь прорасти с ним. Бабка сидит у корыта, небо под нею прорыто, будто огромной лопатой. Внучка сидела за партой, сколько училась, училась, и ничего не случилось. Столько закончила классов, столько ходила народу. Мальчик ее златовласый тоже стал седобородым. Радуга клеится липко к лесу, от ели до ели. Господи, думает рыбка, как же мне все надоели. Это, а где микрофон? Ну, не надо. Да, для скрипки альта. Альт. А тогда я жил в голубой стране, где рисунок елочкой на стене, где табачный дух укрощал вполне заводной будильник на 8:40, где я вечно искал свой второй носок, за окном был чахлый сырой лесок, поднималось солнце наискосок и срывалось капельками с просонок, за окном был двор не весьма широк, находил носок, но терял шнурок, где-то в кухне скучно скулил щенок, толстобокий, нежный, по кличке Басик. Я работал, спорил с набитым ртом, нынче вроде кажется о пустом, но любой сейчас отвечал, потом не случится. В общем, не ошибался. Не смотрел назад, не писал числа, и волна лениво меня несла, пусть не руки крылья, но два весла, правым греб, а левым, видать, табанил. Что терял, терял, что имел, имел, собирал открытки чужих земель. Однажды утром я сел на мель и увидел море, а вот тебя не скрипка. А меня не увидел, а я была. Я была уключенную весла, я пером в подушке твоей спала, как в метро у входа замерзший нищий. Я вела подсчеты твоим ночам, ты ворчал, молчал, головой качал. Ты читал каких-то Дидро и Ницше, а меня, конечно, не замечал. Но в ушах все музыка бьет круги, ты считал, что встал, мол, не с той ноги. Ты глотал глюкозу и анальгин, извинялся, плеер носил в кармане. Это я пою, это я свищу твоему бесстыжему январю, твоему горячему сентябрю, твоему апрелю, июню, маю, отзовись, услышь меня, говорю. А не то я когда-то тебя поймаю, и тогда уж точно не отпущу. Альт. И увидел море, и серый пирс, деревянный спуск на ветру скрипит с еле слышным моцартовским прононсом, а за ними медный сосновый бор, и волна щекочет меня по носу, ударяя теплой ладонью в борт. Я стоял и думал, что я живой,
переход с Октябрьской кольцевой, а потом по Рыжей, куда-то в центр, тонкой стрелкой в небо уткнулась церковь с рыжеватой девичьей головой. Я не буду о море, я не возьмусь, у меня слова превращают в муть. Я вдыхаю море в больную грудь, и оно царапает по-пустому, потому что сколько ни плачь с листом, ты не станешь ничьим пророчеством, потому что слово короче стон, потому что море короче стона, потому что время дрожит на мушке, и еще, конечно же, потому что... Скрипка. Потому что дурак, потому что хам, потому что веришь своим стихам, потому что дно подставляешь струям, потому что тебя затоптали там, на твоей Октябрьской, в дым и в хлам, и ботинком хрустнули по подструнью, и тележкой съездили по колкам, и теперь не страшен ни твой оскал, ни смешок дрожащий, ни как к вискам, ты больным тонкопалую тянешь руку. Все, что было солнцем, уходит в воду, и теперь ты вечно прибудешь водой. Время, как кольцевая, идет по кругу, потому что плохо меня искал. У тебя осталась одна струна, голубая, смешная твоя страна, и кривые елочки и стена, и обрывки дождика по карнизу. И пока ты с ней, я обречена, и бела с тобой, и с тобой черна. Я не в силах сыграть этот нежный призвук, этот низкий бархатный колокольчик, без которого, видимо, не закончить, и навряд ли стоило начинать альт. Потому что сосны стоят рядами, потому что счастье не изучить, скрипка. Так что я тут чуть-чуть еще порыдаю, а потом ты все-таки прозвучишь. Улица тонет в шуме, как руки в шубе, как тонет мир в нераскрывшемся парашюте. Ладно, пока мы шутим, пока пишу, когда я умру, я знаю, о чем спрошу. Не о том, почему весной вылезают листья, почему у самых красивых повадка лисья, кто придумал письма, где родились мы, и зачем вода быстрее бежит под мостом, я спрошу его не о том. Я спрошу, почему меня утешала мама, заплетала косы, совала мелочь в карманы, а если рыдала, то уж всегда за дело, а потом посидела. Почему не я, а ты решился решать, что теперь я сама должна ее утешать? Почему я теперь всегда засыпаю поздно, сплю в неудобной позе, в странной архитектуре, в грязной клавиатуре? Почему после стука двери, щелчка ключа, я умею только молчать? Почему никто не слышит, как я пою, как наливаю чай, как пишу статью, пью, веселюсь, блюю, воду на кухне лью, кормлю кота отвратительным серым кормом, он грызет покорно? Почему, когда я умру, еще пару дней мне лежать среди неглаженных простыней? Потому что никто не придет, никто не просил их ждать звонка, носилок. Почему я всегда куда-то обращена, где самая стылая, тихая тишина? Почему мне никому не сказать о том, как голубые у него глаза, как запястья тонкие, как смешно у него загибается воротник, как искрятся лучи, от них у людей золотятся брови, светлеют лица? Почему мне этим некуда поделиться? Почему я собираю его по крошкам, по дорожкам, по не мне подаренным брошкам, по чужим рассказам, по индексу публикаций? Этих мысленных аппликаций никогда не склеит даже попытку целого. Почему я всегда теряю самое ценное? Почему мне никому не сказать, как странно, когда мы сидим, склонившись перед экраном, как наши ладони встречаются на тачпаде, сплетаются наши пряди? Почему, когда я могу украсть только час его, я неистово, невозможно и страшно счастлива? Почему весна всегда пахнет лимонадом? Почему мне от него ничего не надо? Ветер лохматит волосы, треплет ветки, дом мой ветхий, солнце закатное, красное, как креветка. Когда я умру, передай от него привет мне. Почему мне никак не придумать, как с ним расстаться? Почему мы уходим спать, заменяя статус, выходя из окон Джайбера, Аськи, Скайпа, выдыхая, будто бы отпуская, желая спокойной ночи тому, кто не видел? Почему, мне кажется, мы никогда не выйдем? Антракт, дорогие друзья.